Тут посылочка ко мне пришла, знаете откуда? Из Воронежа, Воронежская область. Я, конечно же, знаю, что там. Но все же, я такой получаю посылку, она мне дает, я такой говорю, блин, это, говорю, не моя посылка. Не, не может быть. Очень большая карта, говорит, ваша посылка, вот написано. Я говорю, ну давайте тогда, не шутите. Блин. Неужели поменьше коробочки не было, а? Прикольно. Опа. Да, да, да. Офигенно. Офигенно. Как вы уже сами догадались, это шкив. И этот шкив пойдет на мой, этот компрессор. И, наверное, я так подразумеваю, что, скорее всего, вал совпадет по отверстию. Только надо будет сделать гужон сюда. Алюминиевый офигенный шкив. Ну, алюминиевый, дюраль. Дюралюминий. Ну, короче, Ромка, тебе огромное спасибо. Это было офигенно. Прикольный. Классный шкив, ё-моё. Да, вот такой диаметр будет мой компрессор разгонять вообще прям моментально. Просто прям. И как раз моноклин. Все офигенно, то, что надо. Спасибо огромное. Ну, вот. И все никак я вот этот вот шкив не поставлю. Может быть завтра. Если тоже ничего не будет, то вот такой вот шкивочек попробуем втулить вот сюда на мотор. Разберу мотор, сниму. Проверим еще раз, сколько там масла. Почему-то иногда... Ну, у меня вот этот вот разъем. Вот это вот. Он уже, короче, начинает мозги делать. Мозги делает как? То есть ты в него впихаешь шланг, а он начинает травить. Зараза. Попробуем что-нибудь сделать с компрессором. Увеличить вот этот, поставить вот этот большой шкив, чтобы он накачивался прям моментом. Влага сегодня что-то там ковырялись там. Свет пытались сделать. И сегодня у нас аж 23. Ну, то есть 223, 224 вольта. Вообще, то есть красота. Чтобы такая напруга была в сети. Да и еще у меня в гараже это прям вообще такая капитальная редкость, что капец. Как сказали, контент надо немножко записать. Короче, это привезли на замену две контрактные стойки. Контрактные тоже такое название. Бэушные с Владика. Вот вторая. Вот первая, ну или там первая, вот вторая, короче, неважно. Вот в таком состоянии, короче, двадцатки, короче. 203,65 АГ-020. Если вдруг кому очень надо, вот так вот выглядит. Вроде бы ничего. Ну вот это вот то, что вот стояло, ну конечно, это уже чумазая ржавая. Это уже какой-то левой фирмы там. Непонятный, невнятный патрон, да. Вот, ну короче, надо сейчас позакидать. Все пометили, видите, вот чтобы вот, ну все надо было пометить. Они бы лучше прям в краску бы опустили бы и вынули. Мечальщики, блин, как будто это что-то изменится. Как будто кто-то к ним туда во Владивосток будет их возвращать. Вообще сумасшествие. Ладно, короче, тут все очень просто. Один болт снизу, две гайки сверху. И стойка у тебя в руках. И 9 косарей, да. 900 рублей доставка. В Московскую область. Тут тормозам жопа, но это фигня. Вот, гляди, видишь тебя? О, колодка закончилась. Видишь, она куда ушла? Вон аж куда ушла. Все, надо менять. Но хочешь, я тебе могу вот верхнюю шпильку открутить, подогнуть и вынуть, ты ее увидишь сейчас. Я тебе верю. Ну вот, первый готов. Вот так вот раз. Короче, сюда торсион, упираем в балку, нажимаем. Рычаг опускается вниз, соосность попадает со стойкой, вставляем болт, закручиваем гайку от всей дури. Чем сильнее, тем лучше. Там, по-моему, М12. И сорвать ее это надо постараться. Ну, на вторую сторону переходим. Ну и в принципе вот оба колеса. Раз колбаса контрактная, вторая колбаса контрактная. Сейчас вылезет. Машинку сейчас выкатим, мы посмотрим, посравниваем клиренс какой стал. Так, сейчас там клиент, короче, поехал сделать кружок почета, так сказать, чтобы посмотреть, насколько оно стало лучше. Я взял рулеточку, сейчас пойдем померяем, вон катится уже. Херачит. Тормози! Лучше?
Ну нифига себе. Нифига себе. Так, меряем. Меряем от низа оси. Да, охуенно, что будет? Так, не ругайся. Ой, Да. 40 почти, короче. Ну, где-то, короче, 45 с половиной. Давай, не завышай показания. 46. А сколько у меня? Ну, да, чую я, короче, в просаке. 43. О, разница на 3 сантиметра. Вот ей-богу. Вон я там поставил под низ, и здесь 43. Да, контракт. Есть контракт. Оригинал, если оригинал, поднимает жопу, да. Жопу поднимает хорошо. Не, ну да, жопу стала вот. Вот так вот я как раз и хотел себе, чтобы было. Надо заказывать. Все, я понял, на твоем личном опыте я убедился. Потому что надо заказывать контрактуху. Не стучит сейчас? Нет. Ну, видишь, значит, стойки были. Либо кусок, короче, грязи, который лежал вот здесь вот в бампере внутри. Слушай, тут такое ощущение, что уже ушла. А ты эту сторону не мерил? Здесь просто ты стоишь чуть-чуть выше, я там ниже. Может быть из-за этого. Ну окей, давай померяем, сколько у нас вот здесь вот у нас. 43, чувак, тебе не повезло. Не, ну тут горько. Ну да, здесь горько. Да, я туда, А там тоже. Нет, ты лучше назад и вот сюда, здесь самая плоскость такая. Там у меня тоже она стоит криво. Наперекосяк. Видите, одна фара заднего хода и как нифига не видно ничего. Ну вот так вот, тормози. Так, смотрим. Еще раз, за низ цепляем. Ну, чувак, 44 законных. Законных 44. Так вот, сейчас я раз сюда, короче, 44 и там 3. Пойдем на то. Так, а здесь у нас получается... А здесь 43 и 6. Ну, плюс еще может быть, потому что здесь чуть-чуть выше может быть, из-за того, что здесь кривость. Ну, выше, чем у меня было. Не, если учесть то, что было со стойками, как их там звали, патрон, вот, то это, конечно же, небо и земля. Оно даже чувствуется, что... Надо, короче, заказывать себе контракт. И теперь от это самонакачивающие стойки, они же, ну, все знают, да, там 200 кило положил в багажник, там 4 мешка цемента, поехал, через 500 метров у тебя жопа опять в уровне. Все ништяк, типа ты, короче, не груженый. Вот так вот. Ну, мне так что-то подсказывает, что эти стойки, где вон они стоят, фирмы Патрон, они, скорее всего, живые были, и колотило у него вот это вот, хотя оно у него и летом тоже у него постукивало. Кусок грязи в бампере. Это обычная стандартная классическая болезнь для субарей. Вот, когда в заднем бампере там такие полосы, поскольку бампер спускается он так сверху и заворачивается. И здесь такая вот, получается, площадка. И там в углу набивается грязища от колеса, которая летит. И она там прессуется, потом туда вода, и все это, короче, замерзает, каменеет. И оно вот там бум-бум-бум-бум. Если по нему не стучать периодически по этому бамперу, то там такой вот комок грязи лежит, и он вам колотит. И все думают, все, хана, короче, стойки стабилизатора, амортизатора, короче, там, рычаги, там, ступицы, все, короче, поломалось, все умерло, надо все менять. А на самом деле кусок грязи просто там как тарабанит, и люди не понимают, в чем же проблема, что за фигня такая. Так что вот так вот, осматривайте свои машинки почаще. Зимой стучите по заднему бамперу, не жалейте его, он из хорошего пластика. Он не лопнет у вас на морозе, при том, что морозов сейчас у нас в Рашке нету нифига. Сколько сейчас? Минус 4, наверное, минус 3 от силы. Поэтому подошел по нему прям бух-бух-бух-бух-бух, прям ногой по бамперу, с него все говно обвалилось, все брызговики чистые, и все ништяк. На этом, в принципе, все. Всем удачи и пока.